Антон Васильевич, прежде всего с вас. На 89-й минуте верил то, что можно вырвать три очка из этого матча? Ну, знаете, это футбол, все бывает в футболе. Футбол тем и прекрасен, что он непредсказуем. Поэтому самое главное, что ребята бились, самое главное. Да, поле немножко рисковатое было. Бились и выполнили то, что я от них просил. Это борьба, движение. Что-то получалось, что-то не получалось. Но в футбол футболе есть соперник. Поэтому, конечно, я доволен результатом. Конечно, поблагодарю сейчас зайду в разделку ребят, за отдачу. У вас э, за великая игровая карьера, великая тренерская. Тем не менее, э, первый матч на чоле Волине. Было хвилювание? Ну, конечно, старт всегда, когда принял команду, как два месяца назад. Поэтому старт, конечно, он всегда волнующий старт. Ну, самое главное, я считаю, что сегодня была тяжелая, напряженная игра. Много борьбы была, Поэтому, я думаю, что мы не уступили в борьбе. И самое главное, это добыли три очка, которые нужны Волыне. С Леонидом Йосиповичем Буряком вы уже знакомы, знакомы понад 30 лет. Что сказали один одному перед матчем? Пожелали друг другу удачи. Так, лаконично. Да. Пожелали друг другу удачи. На початке второго тайма, когда у... пришли моменты в Александрии, было два выхода сам на сам. Що відчули? Було что вы потрібно Потребно было через минуты? Ну, вы знаете, я сказал ребятам, чтобы повнимательнее сыграли, потому что было два момента, которые они могли забить. Ну, я же говорю, это футбол тем более прекрасен, непредсказуем. Поэтому сказал, что по собранию повнимательнее сыграли, и потом уже более-менее уже более нормально сыграли, уже не было моментов у них. Спасибо, еще раз перемогу вас. Спасибо, до свидания.